все, все амфетамин. Реально, вот это грамм вот, много, короче. Реально всего много есть. Уже не знаю, что показать. Разные виды наркотерии. Вот, припустим, что-то. Пакетики какие-то. На которые он вважил наркоту. Реально. Ну, в принципе, вот ложечка, которая размерила. здесь вот антидотин порошок вот все хорошие кошку забудьте злочинным шляхом у нас ведок сбутал. короче всего достаточно вот это тоже он, порошок в середине этих Здесь э, карточка, которой сдвигались там дорожки и так далее, и так далее. Использованные залышками порошок. Потом вот такой вот порошок. Четыре пакетика. Ну и так далее, короче. Где наркотики вы приобретали? Я адрес я не знаю. В каком районе столицы? В А какие наркотики вы приобретали? Фен Еще раз? Фен Три грамма У вас уже есть судимости? на ну, административный штраф был. За что? За курение травки. <къех> Не может умереть Не тот, же. кто будет жить у тебя в сердце. Это уже а вот, вот, так у, так у вас семья есть? И... Ну, мама. весы точные. Пакетики с теплоком для распаковки для И начал продавать его. За якою ціною? Вартість? Як? 100 200 гривень за грам. Від чого коливалась ціна? От настроєння, Ну то від чолові зависи. Самі ви вживали? Ні. Скільки, скільки ви заробили на цьому коштів? Около 40 тысяч гривен. Що вы з ними зробили? Что-то потратило на ежедневные расходы, на еду, на оплату коммунальных счетов. На форму кошку. Я кормлю кошку по день, И большую часть на метадон. На вищу вы щедон? Вы вживаете? Скільки часов вы уже вживаете? Около четырех месяцев пяти. Вы работаете? Официально нет. Перебиваюсь халтурами периодически. какого рода халтура? <coughs> Кетеринг, выездное питание. Либо строительные халтуры. Будем сопортомы, какие-то стяжки.